Моя душа не терпит посягательств на независимость и суверенитет. И среди всяких прочих издевательств она любви боится больше всех. Чурается любых привязанностей боли, скопившихся неотданных долгов. Влюбленные глаза лишают силы воли. Доступная же плоть страшнее всех оков, от плоти не уйти. Она перед глазами, ложишься спать, а мысли все о ней. А розовый такой, с руками и ногами, и столь доступный, вроде что всего страшнее. Ужаснее всего она-то понимает, сколь беззащитен я пред розовой чумой. И легкий свитерок, представьте, надевает широким воротом, и больше ничего. Я отвожу глаза, избавь меня, Всевышний, дай хоть каплю власти над собой. На чистую душу совершается насилие посредством пуговички маленькой такой. Таков мужской удел, такая наша доля, в чужих руках себя игрушкой ощущать, душой протестовать, но делать поневоле. Что мужикам велит природа, ее мать? Ах, если б только так, ах, если б только это. В тот час, когда ты сломленный судьбой, на зов ее идешь, зарывая эполеты. Есть вариант услышать, кто был ты таков. Вот я и говорю, не надо посягательств на независимость и суверенитет. Кто я такой? Я жертва издевательств. Злородная, все теперь тушите свет. Я не маньяк, замечу, между прочим, но неумеренность снижает аппетит. Я просто сексуально озабочен. Мне это просто никто не запретит. Выключай давай. Я хочу в конце оторваться. Солях.